23 квітня комсомольчани відзначили день міста. Святкові заходи розпочалися опівдні на набережній Дніпра. Тут було влаштовано виставку сучасної промислової техніки Полтавського і Єрестівського юрничо-збагачувальних комбінатів. Комсомольчани та гості міста мали змогу зблизька роздивитися різний велетенський гірничий транспорт, побувати всередині кабін, посидіти за кермом. Особливо раділи такий можливості дітлахи. Серед них та серед дорослих було дуже багато охочих сфотографуватися біля техніки, а також отримати в якості сувенірів препорці, повітряні кульки, брелоки, магніти, блокноти, ручки з логотипом компанії Ферекспо. Офіційне відкриття виставки відбулося за участі голови правління ВАД Полтавського язика Віктора Лотоуса. І заступника технічного директора ТОВ Рестівського ГЗК» Олександра Тубальцева друзікам самачані ведущие всю правильно сказали. Действительно, мы сегодня отмечаем один из самых светлых праздников нашего города. день рождения нашего Комсомольска, нашего города, в котором многие из нас родились, многие сюда приехали в детском возрасте. Я однозначно что в нашем городе присутствует горняцкий дух. Есть определенная такая неопределенность, которая проводит у нас, может быть, какое-то замешательство. Городу 56 лет, а комбинат Хотя мы прекрасно понимаем о том, что город строился на основании железорудной базы, и первичным было решение строить в то время советское правительство строить комбинат. Носило название в время Дипровский городоводительный комбинат. А хроники строительства комбината мы можем сейчас прочитать уже в хрониках, хронологиях. Мы знаем, на какой технике работали наши отцы, наши деды, с каким трудом открывалось месторождение гречни в будущем уже Лавриковское месторождение. Это был тяжелейший труд. Это был в бытовом плане тяжелейший труд. Тяжелейший труд был людей, которые строили город Комсоморский. Мы можем прочитать, как это ручной труд, когда вручную практически зимой. или летом под палящим солнцем люди выполняли профессионально свой долг. Этот долг действительно он был похож на подвиг. Сейчас здесь представлены лучшие образцы техники, на которых работают сейчас современные горняки. Горняки Полтавского горнободительного комбината, горняки Ерестовского горнободительного комбината. Я надеюсь, уверен, что когда-то в ближайшее время будут на такой технике работать и даже лучше горняки Белановского горнободительного комбината. Потому что, конечно, мы в первую очередь гордимся нашими лучшими учителями города Комсомольска. Доктор врачами, бизнесменами, но давайте будем правильно смотреть в глаза, что самая широкая известность нашего города, наших предприятий, это благодаря нашим предприятиям, горнообогатительным комбинатам. И нам надо только гордиться и радоваться, что в наше время есть такой город, есть такое предприятие, современнейшее предприятие мира, где в полной мере... Работают трудовые коллективы, многотысячные трудовые коллективы, которые сейчас в непростое время обеспечивают свои семьи. Я желаю всем вам крепкого здоровья, успехов в труде, благополучия и, конечно, веры в то, что завтрашний день однозначно будет лучше сегодняшнего. С праздником Всем добрый день! Поздравляю всех с праздником! Желаю всем крепкого здоровья, успехов, уверенности в завтрашнем дне! Присоединяюсь ко всему вышесказанному, что сказали коллеги с Полтавского ГОКа, что сказали наши ведущие. Также хочу рассказать немного о нашем комбинате. Как сказали, в 2008 году ввели комбинат в эксплуатацию. Работаем на современном оборудовании, что и хотим вам сегодня здесь показать. Также приглашаем всех горожан с детьми посетить палатки Ерестовского Полтавского горного водительного комбината, участвовать в конкурсах и получать подарки и призы. Всем большое спасибо, всех с праздником и добро пожаловать на выставку техники, которая представлена сзади вас. Спасибо. Учасників святкування Дня міста приємно вразила алея на Окрім місцевих умінців, вироби декоративно-ужиткового мистецтва тут представили майстри з Кременчука, Полтави, Опіску, Світловодська, Дніпропетровська, Петриківка, Запоріжжя, Івано-Франківська. Чого тут тільки не було: кераміка, вишивка, патруківський розпис, вироби з дерева, скла, бісеру, воску, меди, а ще мило і пострічної роботи. обрядовый хлеб, мягкие моторка, девочьи венки, вышиванка, сопилка, и Майстер-клас, коли готовуємо підкове. Ну, я думаю, в основи. Мабуть, людям буде цікаво, подивимося, як, як це буде відбуватися. Ну, я думаю, так, вже 4 роки займаємося. Ну, безпосередньо є. Майстер-класи показуємо. Людям подобається, чекають і по годині, і по дві Тому цікаво, це чекає черги і хоче власними руками виковати своє щастя. Цією можливістю скористався і міський голова Комсомольська. Дмитро Биков підкови на щастя та удачу всіх комсомольчан. Вже на набережні на юних комсомольчан, чекала яскрава концертно-корпусна розважальна програма Веселе містечко. Її організував колектив міського ЦД та Діте. Багато радощів доставили дітлахам і святом розвивок від ДН Ассуки. Свято продовжилося на Марсовому полі, де на великій сцені вечірню святкову програму розпочали творчі колективи міського палацу культури і творчості. Потім перед комсомольчанами виступили інструментальний гурт Почербід з Києва та Тріо С-клас із Дніпропетровська. Під час святкування Дня міста вітання мешканцям Комсомольська від народного депутата України Костянтина Живаго зачитали ведучих учистого дійства. Привітав містян із святом і міський голова Дмитро Буков. Добрий вечір, Комсомольськ! Уважаемые комсомольчане, добрый вечер, дорогие гости нашего города. Исторически сложилось так, что с первых лет основания нашего города, город стал лидером. Город, который построили наши отцы и деды, сейчас развиваем мы с вами. Город лидер промышленном производстве, город-лидер в социально-экономических показателях, город-лидер, конечно же, в вопросах культуры, потому что нашими творческими коллективами, которые известны далеко за пределами страны, мы имеем с вами всегда предмет для гордости. И сегодня мы не зря пригласили лучших музыкантов страны. Это Виктор Бронюк и команда ТИК из города Винницы. Потому что город Комсомольск любит все самое лучшее. И лучшие музыканты сегодня будут выступать на дне города. Поздравляю всех с Днем города! Желаю всем комсомольчанам здоровья, удачи, достатка, мира и городу процветания. Спасибо! Добрый день, комсомоль! Добрый день, уважаемые комсомольчане! Хочу поздравить вас сегодня с Днем города! Что для областной власти город Комсомоль? Комсомоль – это промышленный потенциал мощный. Комсомольск – это экономический баланс, который сегодня формирует экономику области. Комсомольск – это социальный стандарт, который сегодня задает пример всем остальным городам. Дорогие друзья, хочу вас поздравить с Днем Города. Хочу пожелать вам мира, добра, радости и всего-всего самого доброго. С Днем Города, комсомольчане! Уважаемые земляки, у нашего с вами города большая история, достойная настоящая и уверен будет яркое будущее. Потому что в нашем городе живут настоящие патриоты, настоящие профессионалы и настоящие труженики. Я уверен, что каждый из нас на своем рабочем месте, независимо где бы кто бы ни работал, выполняет качественно свою работу и закладывает большой фундамент и строит крепкое здание для того, чтобы наша жизнь в городе Комсомольске была, как и сейчас, и в будущем, и долгие годы комфортной и перспективной. Уверен, какие бы сложные задачи нам не ставила жизнь, мы всегда с вами найдем, как я раньше правильное решение. Я желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия и, конечно, оптимизма. С праздником. Добрый день, жители Комсомольска, представители власти. Я очень рад, что мне выпала большая честь на сегодняшнем празднике представить не только город Жодзе, и городу Комсомольску, но и Республику Беларусь. Я хочу от всей души э, поблагодарить. И э, ваше руководство, то, что я увидел за эти два дня, посетив город, в эти тяжелые времена руководство находит и деньги, и время, и средства для того, чтобы поддержать социальную направленность жизни вашего города. И самое главное, ваше богатство не только, те богатство, которое зарыто в земле. Богатство вашего города – это население, трудолюбие, их руки, их ум. И все эти блага вы создаете сами. Поэтому хочу еще раз сердечно поздравить вас с праздником города, пожелать вам благополучия в семьях. Если в семьях будет благополучие, город будет процветать. Со святым вас, сябры! Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький також привітав комсомольчан, вручив почесні грамоти Полтавської ОДА, голові правління Вад Полтавський збагачувальний комбінат Віктору Лотоусу, голові благодійного фонду полтавського газика В'ячеславу Мінасову, керуючому справами виконковиком комсомольської міської ради Світлані Калашник, а також клубу Першопрохідців Полтавська магнітка. У особі голови ради клубу Володимира Лісняка. Спілці першозасновників вад Полтавських язика. В особі голови спілки Анатолія Антонця. Міському добровільному товариству Союз Чорнобиль. В особі голови його ради Анатолія Лусія. Завершилося свято федерачним виступом творчого колективу Сміниця. Бідомо покуркутці. музыканты разначаются неимоверную энергетику. Такое всего сутковому вечеру мне и поделились с комсомольчанами.